Привет, друзья! После вчерашнего моего диванного, так сказать, видео у некоторых возникли вопросы. Во-первых, смогу ли я сыграть что-нибудь из Guns N' Roses на своей фиолетовой гитаре? А второе, это где мой старый Сэмик? Чтобы никого не утомлять, я уже все настроил и отвечаю сразу на второй вопрос. Вот он мой легендарный Сэмик образца 1995 года. Попробуем что-нибудь из Guns N' Roses. Вроде похоже. Guns N' Roses, конечно, круто, но сейчас немножко о другом. Помню 91 год, небольшой городок в Луганской области, куда я приезжаю на лето. Приезжал. И тогда у меня спросили: Денис, ты знаешь, что такое Виктор Цой? Я говорю: нет, вообще не в курсе. Мне говорят: ты что, такие крутые песни, блин, человек разбился, все, такого уже не будет, на, послушай. И включают мне альбом «Звезда по имени Солнце». Ну и все с этого началось. Поэтому я нашел для вас один интересный минус, который сейчас попробуем наиграть.
Вот так вот. Ну, надеюсь, вы не заметили ту небольшую лажу, которая была. Но ее наличие показывает, что я поставил все-таки не аудиозапись, а играл сам. Поэтому всем пока. Увидимся как-нибудь в парке.